Здравствуйте, дорогие друзья! В этом видеоролике я вам покажу, как правильно разводить костер. Я вас не хочу с самого начала обманывать. У меня нету ни бумаги, ни бензина, ни каких-то горючих предметов. То есть все взято чисто из леса. То есть это иголки, сухие листья, сухие ветки. То есть я покажу, как при помощи спичек и обычных предметов в лесу разжечь нормальный костер. Итак, начнем. Зажигать нужно то, что легче всего горит. В моем случае это сухие листья, трава и сухие еловые ветки. Они горят лучше всего. Также хорошо горит береста, поэтому это надо подкладывать в первую очередь. Вообще для костра им нужно иметь два компонента. Это топливо и воздух. Вот, между ветками должно быть определенное расстояние. То есть не нужно наваливать друг на друга, нужно ветки, особенно в начале возгорания, ложить крест-накрест. Таким образом воздуха будет больше и они легче всего разгорятся. Сейчас я вам покажу, как лучше это делать. То есть вот такое расположение веток, его так и называют, ветки положить костром. Это нужно для того, чтобы воздуха было как можно больше между них. Тогда они легче смогут гореть. Я не буду показывать, как разжигать большой костер, потому что я считаю, что нет этому смысла. Вот, поэтому я не припас большое количество дров, но тем не менее я покажу просто, с чего начинать. Потому что, как я понял, некоторые люди просто не знают, с чего начать. Не знают, как зажечь костер с самого начала. Итак, смотрите. Как видим, наш небольшой костерок разгорелся. Теперь в него следует подкладывать другие веточки, а также веточки побольше. Главное, следите за требованием пожарной безопасности и не разводите костер вблизи жилых построек. Также умейте потушить костер. Всегда с собой имейте бутылку воды или ведро песка. Ну или уж на худой конец, если вы не можете или не знаете, как потушить костер, используйте это. Что я сделал? Я просто перекрыл подачу воздуха к костру и тем самым остановил возгорание. Можно использовать обувь, но если костер большой, используйте сырые ветки. Они отлично способны погасить практически любое пламя. Следите за требованием пожарной безопасности и умейте разводить костер. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Но если вам, конечно, было интересно, обязательно оставляйте комментарии внизу этого видео. До новых встреч, дорогие друзья, и всего вам самого доброго!